серьезным человеком, да я у вы в крест святой, видите у меня или не видите, а? Что? Да я вас возьму, завяжу и потяну. Куда у вас тянут ключи? Холодная. Ну, холодная? Или, холодная? или? или на бесплатно? Они называют это меня... Кто ты холодная? такая? Кто ты такая вообще, что ты меня не серьезно называешь? Вы разберетесь, вы разберетесь. Вот батюшка ну, у меня говорит, говорите батюшка, потом разберетесь. Ты вообще историю знаешь русского народа? Знаешь или нет? Вообще ты знаешь, откуда мир начал? Отсюда, с нашей земли, с Киевской Руси. Мы отсюда все пошли. И сюда пришли, и придем, и будем здесь. Это наша земля. Вот приятно, смотрите, как красные флаги. Вот они возвращаются. Вот, а вы говорили, мы куда-то, мы самостоятельные. Что вы можете без нас? Самостоятельные вы. Ну что ж, посмотрел я ваш город, хорошо приготовились. Но ну, придется все-таки вас высечь. Высвечу-ка я тебя, Михаил, на архипископа Харьковского и всея улице улицы, э, и на реку тебя именем. Смотрящий. Не великоти! <мирот> Вс, пусть <buena> Йошкинова. <мирот> Что ж ты пугаешь-то? <мирот> Владыха, не великоти. Ничего, я тебя выключу. Но я слышал у вас здесь Харькове. Вы спрячивали кое-кого долларами, а было такое? Но я вас вылежу нашими.

вот теперь ты наш. Вот ты наш православный теперь. Поздравляйте его. Ну, и, я, тебя, я, тебя я, и тебя я, выплечу, я, и тебя. Ты будешь тоже архиепископ. Харьковский архи и Я. Кого называть? Гена. Свободе, ганьба! Она... Ганьба! Она... F... Ну да, это, да как я, можешь, ну, шепташ, не не и как делал? Делал? А, ты как тебе? А, Свободе, ганьба! Гена!

Я тебе не ніколи не бачил. Останьте мне погоды. Это мои погоды. Огонь, пусть не погоды.